Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Для новеньких зовуть мене Галина. Сьогодні у нас яке число? Дев'яте. 9. 9 жовтня. Вилітає з голови. Так, зробимо з вами сьогодні розклад на 3 дні. Що мене чекає в ближайші три дні. Разглаживаю на 5 частей по 7 карт. Что меня ждет в ближайшие три дни. Первая часть. Вторая. Так, третья часть. четверта частина так четверта і п'ята частина що мене чекає в ближайші три дні найближчі три дні Отак. так так Так, що мене чекає в найближчі три дні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте, пожалуйста. <кій> Любу частину. І подивимося, що вас чекає в найближчі три дні. Так, дивимось. Отак. Так, перша частина. Що мене чекає, що людину чекає в найближчі три дні. Так, тут якесь рішення придеться прийняти. Прям сім'єю рішення придеться прийняти якесь. уже время пришло. По этому поводу прям скандал, конфликт. Решение уже треба принять. Пришло время. Вот, бачите, вот тут вот, вот. за это, за это решение. Вот это вот надо принять. Первая карта. Прям от мечами и конфликта карта. Так, и якась неприятно прям неожиданность эта ситуация и ненадежно. Але это все пройдет, решение будет принято в спокойном состоянии. Что это тут за решение треба принять? Ну да, тут хаос, разрушение, выздоровление для, выздоровления, для хороших перемен, для спокойного состояния. Треба принять хорошее, важное решение. Вот. По этому поводу вот, идет конфликт к мечами и хаос. Хаос такой, Понимаете? Так что принять решение треба для спокойного состояния, для выздоровления, для хороших перемен. Треба уже пришло время принять решение. Друга частина. Что чекает людину в ближайшие три дни? Тоже перемена перемена дома пока подвешена. Шанс Е. Так, порабощение. Ой. Перемена дома, чекай. Внезапный отъезд, перемена дома. Так, гибкость мысли, предчувствие. Так, тут якийсь король с завышенными требованиями. Как завышенные требования. Так, как порабощение и завышенные требования от короля. Усталость, истощение. Так, все завысло что-то. Подвешено пока. Але шанс е хороший. И дорога. Внезапный отъезд, Перемена дома. Ну, так показали. Так, третья частина. Еще чекает на ближайшие три дня. Так, тут что-то... Удар. Первая карта удара. Плохие приметы. Это карта любовь, чувство в любви. Негатив от какой-то женщины враждебно настроенной. Вот перевернута жинка. Понимаете? Тут это удар. Плохие приметы и удар. Карта любовь, чувство. Это в семейной жизни. Может быть удар и негатив от какой-то іде негатив від якоїсь жінки, враждебно настроєної, але тут вирішує, проблема буде рішена і карта сили перемоги. От це тут трошки щось удар якийсь буде через жінку, враждебно настроєну. Це в сімейній житті, негатив від неї йде. І якийсь удар ви від неї отримаєте, плохі примети. Але ця проблема буде рішена, як вознагражденне вам. І карта сили перемоги. Це все пройде. Четверта частина, що чекає людину найближчі три дні. Так, тут дорога відсрочка йде. Дорога пока. Не. Так, дорога, положительний результат. Дорога буде, але перевернута пока не. Пока зависло. А хочеться Чрезмірний ентузіазм. Щось то сложне. ситуація, і треба уїхати. Але дорога будет позже. Освобождение. Все под контролем. Все решается. Все думается. Сложная ситуация. Так? Ну тут и для освобождения. Какое освобождение? Чего? Может и не надо ехать? Дорога перевернута. Сейчас. Сейчас подивимся. Что за освобождение? Разрыв. Разрыв. Пока подвешено. Так, а, потребность в деньгах. Деньги, деньги. Пока отсрочка дороги, пока отсрочка. Потребность в деньгах. И это гибкость мысли, предчувствие, интуиция. Пока подвешена. Дорога пока... Так, тяжелая. Ну, по, по справедливости будет. Удачный случай будет по справедливости. Положительный результат будет. И по справедливости освобождение. Может быть, и не надо никуда ехать, потому что дороги дальше пока подвешено. Освобождение. Может быть, и не надо никуда ехать. Будет все по справедливости, равновесие в жизни. Тут дорога перевернута, не треба, на месте пока. И пятая частина, что чекает людину, ближайшие страхи, что-то так. Та ничего. Ничего. Трудное сражение, что-то дорого оплаченная победа. Нужен отдых. Тут тоже жена перевернута, как спекуляция. И трудное сражение с ней идет. Враждебно настроенная женщина. Ось и спекуляция, манипуляция. И трудное сражение, растрата энергии. У вас иди <coughs> Тоже женку показывают. Нужен отдых, восстановление энергии. Вот какая-то вам тоже враждебно настроенная, скрытая враждебность. Понимаете? Как трудное сражение с ней идет. Растрата энергии. Нужен отдых, восстановление энергии, показывает карта. Так, как дорого вы, дорого оплаченная победа. И страхи у вас. Первая карта, трусость, неуверенность, страхи. От этого вот страхи, как женщина там тоже. Но тут все решение императора, ваш человек, как по судьбе, и карта радости встречи. Ну, что то дорого вы платите за это. Понимаете? Это окружение свое пересмотрите. Передивитесь свое окружение. Какая враждебно настроенная. Что у вас прямо растрата энергии идет. И нужен отдых от нее, Восстановление энергии. Вот. Но тут и все дорого, как оплаченная победа. И человек вот по судьбе, это у вас по судьбе человек, и де карта радости, встречи, празднования. Но как вы за это дорого можете заплатить? Пересмотрите окружение. Ну да, и кость подлость и эгоизм, и змея за спиной. Это прям одно... хорошо надо передавиться свои окружение. Бачите, все, змея за спиной, подлость, эгоизм, и ведро... невежество. Понимаете? Вседозволеність. Ага, жінка якась, Сазар там прямо. Що ви дорого можете заплатити і вмішательство якоїсь жінки? Ну, отак. Отакий такий розклад на 3 дні. Ну, 3-4, там воно ж не. Це ж не точно, що прямо 3 дні. Трошки може розтягнутися. Ну, будемо наблюдати, будете писати мені. Кому сподобалося, пишіть. Дякую вам за перегляди, за коментарі. за підтримку вашу. Гарного вам дня. Миру та добра. До побачення.